И всем при этом мы с вами будем играть в Clash of Clans. И сегодня я вам покажу, ну, как бы, итоги боя. Ну, бой еще не закончился, но чего-то они на нас не хотят нападать. Мы хорошо ведем. Сейчас я покажу, что еще у нас случилось в клане. Что у нас случилось? Я себе перестановку сделал. Потом повысил еще Диму. Он сильно просил, но он у нас как бы на испытательном сроке. И присоединились к нам там кто-то. Ну, и все нормально пока что в плане. Сейчас я напишу, что я снимаю. Так, я... Я снимаю. Я снимаю. Написал, давайте -ка пособираю. Я сделал ускоритель. Он стоит недорого. Давайте сейчас посмотрим наши. Вот они на нас только один раз хотели напасть на вот на Red Bull, который от нашего класса ушел. Ну так и не захотел вроде там. Ну он как бы считается когда начало войны. Вот надо было лучше сразу сюда много поставить, а этот чувак захотел тут все снести типа крутой. Угу. и он проиграл теперь будем посмотрим как мы их всех затащили так видите 17 у нас побед один чувак не хочу его имя страны назвать ну, можете тут прочитать если вам видно напал и два раза выиграл на одну звезду но он очень слабый так что я ему как бы прощаю давайте посмотрим вот сразу 4 включил, Он напал э, варварами, лучницами. Но он неправильно нападал, конечно. И великаном. Ну, он э, заслуживает этого. Он, я его не закикнул. А есть один чувак сильный. Я его вроде кикнул. А, я его только понизил. Потому что он там не по моему разрешению пошел. Еще проиграл все два раза. И ну, ничего хорошего. Давайте девятый бой посмотрим. Так, вот, это тот же самый чувак воевал. Ну, он нормальный. Так, повтор. И включу скорость. Варварами, конечно, но он опять-таки неправильно. Надо было на лучницу сразу напасть. Но он обрадовался, что он выиграл на защиту. Так, Напишу еще раз. Итак, сори за этот звук, это я чухнул. На YouTube напишу. На YouTube. Итак, я восьмый. А восьмый, я не помню, кто нападал. Вроде даже я или не я. А ну ладно. А, это я нападал, да. Вот СВ. Так. Включаю побольше скорость. луками я напал. Ну, я вроде тут сдал на 100%, да. Тут я сдал на 100%, а в другом бой я сдал на поменьше процентов, потому что, ну, не смог я там. Я там очень неправильно вроде напал. И там еще на меня были эти... От... Ну, от клана были на меня нападали. Вот тут я, да, нападал. На одну звезду хотя бы сдал. И меня засчитали на мой прошлый бой лучшим игроком. Тут где-то должно быть написано. Сдал я на 100%. И там хорошо я сдал. Еще я вам покажу один потом мой бой, что я свин Ну, мне дали еще и свинку, и магов. Я хорошо на одного чувака напал. Много вроде денег получил от него. Но я в большой был выходе, вот я неправильно, надо было, чтобы они пушку были разбили. Давайте посмотрим на этого не нападали на это четыре. Кто-то там налога на Логана напал. Итак, на вроде на нормально сдал. Повтор. Итак, э, я забыл как его Дима, да Диман что я его еще повысил. Где-то тут написано, что он у меня на испытательном сроке. Где-то тут я писал пока. А, вот. Валентин, смотри, кто сказал. Мат от меня понижение. Только он так сказал на первом сроке. Посмотрите, так посмотрим, как вести себя с сороком будет. У меня два сорока. Валентин это мой самый, как бы, в этой игре лучший друг. Потому что он реально помогал. Я его не боялся повышать. Как бы он... И он сразу мне дал... Ну, помогал всегда. Вот еще Дима напал. Дима нападал два раза и выиграл всегда на сто процентов. Ну... Как бы меня засчитали. Не понимаю, зачем ставить ратушу. А, это он вроде про меня. Я там ратушу ухо поставила. Срую. Вот так. Вот он. Маги у ну, он очень сильный. Ну, засчитали чего-то меня. Сейчас я вам это покажу, если увижу. Если тут оно еще не исчезло. Вот, лучшее сражение. Валентин. А был еще Севейт, потому что, ну, был я, а стал Валентин. Так. Эт, на этого я не помню, кто напал. Это, на этого вроде этот Валентин напал. Он у нас самый сильный. Ну, это он мой друг, самый сильный. На эту базу он напал. Он напал еще на прикольную такую базу. Норм он так сидел Он не он, вообще сильный. Он нам всегда воинов хороших дает. Ему респект. Он эту базу легко, по-моему, растрачил. Нормально все было. Сейчас я вам покажу еще одну базу, которую он не, ну на вроде на одну звезду или на две растращил. Да, на одну 85% сделал. Вот эта база, она довольно странная. Зачем так много? Давайте посмотрим. Пока маленькая скорость. Там ничего такого нет. Таком. Так. Где-то тут он. А, он там, я помню. Я смотрел, был напал. Тут он нападал вар... король Лем варваров шестого уровня. Луками он нападал пятого уровня. Э, Маха Махом четвертого. И эликсиры у него тоже прокачаны. Он вообще тут наносильный. Ну, нормально все. Спасибо, написал. Я не знаю, кто это такие, так что не буду их называть. Кирех. что это с ними. Итак, вот они пробивались, они все-таки пробились. Сейчас вы увидите их. Быстро убили вот эти штуки, не знаю, как они называются, но они довольно сильные. Вот так мы воюем, и сейчас я еще одну такой бой свой покажу, что мне были еще свинку дали, я очень хорошо сразился. Сейчас пособираю. Так, сейчас вот тут ход атаки у меня в обороне было не очень хорошо поэтому вот такой чувак Доступная добыча было 9 и 16 и там против 30 кубков я поставил сюда гоблинов они там все ломали поставил сюда варваров потом поставил э, великанов чтобы они э, пушки сломали я не знал что делать свинка сейчас где-то свинка появилась вот а она на самом деле проскакивает через забор и может сначала ломает как великаны все такие снаряды, ну то что оборону, а потом ломает все. Давайте на 4 опять. Так. И я выиграл на 100%. Я не думал, что я выиграю. Тут реально для меня такой чажелюливатый чувак я, я думаю что я времени успею мне там оставалось вроде одна минута э, не помню когда но уже мало мне времени оставалось ну и ладно всем спасибо за просмотр подписывайтесь на мой канал ставьте лайки пишите комментарии до новых встреч